Сейчас вышли мы на улицу. В общем, днем был ветер, сейчас все стихло, так спокойно, хорошо, тепло. Вот, деревья еще только почки зарождаются на деревьях, листочков нет. Мне кажется, в прошлом году уже в это время было теплее, уже немножко были листочки. Митя там гуляет, помогает. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Итак, сегодня суббота, и я приехала снова в Нефтегорск. В общем, сейчас отдам справку, еще одну. Вот, и, в общем, надеюсь, все будет нормально, потому что уже с ума сойти. Замучилась я с этим оформлением. На улице очень тепло, жарко даже. Такая вот погода у нас на улице. Я в пальто поехала. В принципе, приехала в пальто. Более прохладные дни. Вот, ладно. В общем, иду оформлять. Так, ну что, все, я, в общем, отдала справку. Все, короче, сдала документы, все оформила. Теперь буду до 11 часов здесь гулять. Потому что автобус в 11 по Нефтегорску. Сейчас хочу сходить в торговый центр. Там фикс прайс есть. Посмотреть, так, ну, прогуляться, в общем. Вот. Сейчас немножко место снимаю. Так, наверное, хотите с нами пройду. Вот. В общем, сейчас иду в этот торговый центр, Гранит называется. Там, кстати, есть такой дворец бракосочетаний. Так, здесь должен быть фикс-прайс. Сейчас, в общем, время 8:30, закрыт, это еще торговый центр. Вот, решил тогда дойти до Пятерочки. Какие тоже здесь дома новые, видимо, построены. Здесь рядом с Пятерочкой вот такая церковь. Здесь мы, кстати, Митю крестили. Так, ну все, подхожу к Пятерочке. Сейчас сколько смотрю. Натуральный зефир, мармелад. Везде одно и то же. Один и тот же. Так, все, я иду сейчас туда, к тому торговому центру. Время уже 9 часов утра. Так, чуть-чуть тут набрала здесь. Тут тяжело прям. Вроде бы по минимуму набирала, но тяжеловато. На улице жарко, я уже прям расстегнула. Все, я дома, в общем, приехала только что. Вот, заходила, как я говорила, в фикс прайс и в Пятерочку. Сейчас покажу, какие покупки я там совершила. На улице очень жарко, в пальто прям вообще, в автобусе жарко, в общем, ужасно. Вот, ну, видимо, тепло уже конкретное приходит. Вот, одеваться намного легче. В прошлый раз оделась легко, замерзла, в этот раз оделась потеплее, жарко, в общем. Итак, в Пятерочке я зашла, купила немножко молочки, значит, это вот ряженку, снежок взяла, ну, снежок в основном Митя взяла. Так, вот такое печенье, топленое молоко по 19 рублей, немного груш взяла. Груши, по-моему, по 79 рублей такие, лимончик взяла. Так, и киви. Киви по 89 рублей. Также вот такой йогурт Мити растишка по 21 рублю. Так, себе вот такой мягкий творог нежный от Саушкин, значит, 0%. В прошлый раз, кстати, брала Простоквашино мягкий творог, мне очень понравился. Вот, а Биобаланс, который вот, да, вот я до этого как-то еще брала. Вот, и вот в прошлый раз брала, мне не очень что-то он понравился. Вот решила попробовать вот такой мягкий творог.
Как-то мне вот мягкий больше нравится, чем вот обычный творог. Так, дальше, значит, водичку себе брала в дорогу, потому что жарко прям было. Так, это Мити взяла вот такой йогурт Данон с вишней и гранатом. Так, в этом все. В терочке больше ничего не брала. Да такой же, как Биобаланс. Точно такой же. А это уже покупки из Fix Price. Значит, что я купила в Fix Price? Купила вот такие вот влажные салфетки. Они по 16 рублей, здесь 40 штук. Достаточно дешево, кстати, выгодно выходит. Так, потом Мити мыльные пузыри взяла. Так, сок, вот такой любимый, парочку. Один уже пьет. Так, и увидела вот такие органайзеры, кстати. Не знаю, посмотрела и решила взять. Просто, конечно, не знаю, может быть, все у нас карандаши не поместятся, но какая-то часть, наверное, все-таки поместится. 55 рублей, по-моему. Заберем домой? Ну да, для дома и купила, потому что у нас фикс. И, в общем, вот такой вот органайзер, значит, купила. Не знаю, все, конечно, поместится у нас, здесь не поместится, но надеюсь, все равно тоже будет интересно. Здесь что-то мелкое можно, там точилки положить, да? Вот. А это я купила ему доску для лепки, в общем. У нас что-то я таких в экспрессе не видела. Ну, подумала, решила купить, потому что он тоже и лепит. Здесь, кстати, вот такая картинка, вот, наверное, можно тоже пластилином как-то лепить. Вот. А с другой стороны вот такая поверхность. То у нас, если он лепит пластилином, хоть какой, но все равно, в общем, стол прям пачкается сильно, вот решила тоже купить. 55, по-моему, рублей такая доска для лепки. Вот и все, вот все такие покупки на сегодняшний день. У нас сейчас где-то время 5 часов вечера, но у нас прям такой сильный ветер, вот такая вот, не знаю, видно, нет, как прям ураган какой-то идет. Прям что-то даже страшно. На камере, наверное, слышно, какой ветер. Не знаю, что-то вот с той стороны прям не было такой черноты, был просто ветер, там, потому что ясно. А здесь прям вот ужасно. Видишь, сюда. Не надо мне сейчас на улицу. Видишь, какой ветер сильный. Холодный прям. В общем, решила я сейчас из дома снять. Такая вот темнота, там вот ветер прям ураганный. Не знаю, может нас обойдет, нет, потому что такая темнота прям идет. Сейчас еще солнце светит, не очень хорошо камера передает. Вот. МЧС мне тоже присылал, вот совсем прям недавно, что в течение 2-4 часов будет порывы, сильный ветер, в общем, ливень, гроза. Вот, и что еще хотела сказать-то? Да, и сейчас прям такой прям холодный прям воздух идет от ветра. На ужин сегодня отвариваем картошку. Будет у нас, наверное, сегодня пюре. Все запотело, картошка уже практически сварилась. Ой, будь здоров. Сейчас уже будем толочь. Так, а к котлетам сегодня будем... Ой, а к пюре картофельному сегодня будем делать котлеты. Котлеты будем жарить. Конечно, немножко у меня здесь погрешности в моем правильном питании происходит. Ну, постараемся пожарить на малом количестве масла. Вот. Ну, ладно, что теперь делаешь. Приеду в город дальше, когда тоже более правильное питание, да. Ну, сейчас будем добавлять в фарш все как обычно. И часть котлет я уже наделала. Сейчас уже ставлю сковородку на огонь, разогреваем масло и будем обжаривать. Митя, что ты делаешь? Всем привет. Лил молоко. Кто молоко дает? Корова. Корова. Ходил сегодня кормить их? Нет. Ну вечером, а днем ты ходил? В обед? В обед ходил кормить? Нет. Ну как нет? С бабой же ходили. С бабушкой ходили?
Ну вот, а что говоришь, нет? Вкусное молочко? Да, Митя здесь молочко домашнее, да, пьет? Домашнее вкуснее намного, с печеньем. Пока у нас там котлетки жарятся. Небольшой перекус у Мити. Сегодня у нас ужин, картошечка пюре и котлетка. Очень все получается вкусно. В принципе, такой самый обычный ужин, да? Картошка пюре и котлетка, классический. И желаю всем приятного аппетита. Если, допустим, я не делаю гарнир картошку, если делаю какой-то другой гарнир, то в котлеты добавляю картошку сырую. Тоже очень получается вкусно, и показывала на своем канале, что так делаю. Вот. Сегодня добавляли хлеб, все как обычно, яйцо, специи, там, да, черный перец. Ну и все. Желаю всем приятного аппетита. И буду заканчивать наш сегодняшний влог. В общем, у нас ветер такой бушует, так сказать. В общем, сильный ветер на улице. Похолодало. Так, что еще хотела сказать по поводу, кстати, комментариев. Значит, несколько там мне человека написали по поводу, значит, моего завтрака к предыдущему видео, которое вышло вот там было название, в общем, бегаем по делам, да. Там я показывала свой завтрак, у меня было 2 яйца и немножко сыра, и некоторые написали, что это такой прям большой завтрак. Я уже много раз говорила, что я не сижу на диете, то есть если бы я сидела на диете, конечно же, там свои какие-то правила, да, когда ты сидишь на диете, там порции уменьшаются во много раз. Я сижу на правильном питании, и как я много раз говорила, что я не просто так беру какие-то, да, рецепты, если для вас показываю, не из своей головы. Вот. И везде, где смотрела рецепты с яйцами, допустим, на завтрак, везде на завтрак идет 2 яйца, даже идет сыр, идет салатик или овощи. То есть на завтрак нужно скушать как можно больше, да, нежели чем на обед и уже ужин. Вот, поэтому завтрак был совершенно нормальный, по рекомендациям, да, которые я беру уже у проверенных людей, которые уже питались таким способом. Вот. Значит, по поводу, мне писали, вот когда я тогда готовила гречку, значит, да, с куриным филе, вот, и мне написали, что, в принципе, мне можно тоже такую гречку съесть на ужин, вот, ну, я стараюсь углеводы на ужин не есть. Вот сейчас, конечно, немножко у меня тут питание подрывается, потому что все вкусненькое, вот, но все равно я стараюсь себя держать, даже если где-то там что-то там съем, что не нужно было есть, все равно я себя стараюсь держать на ночь, конечно же, не есть. Сладкое, конечно же, исключить как можно, ну, там, как обычно, там, употребляла днем, допустим, сладкое, да? Вот, но бывает, что хочется и картошки, и пюре, и жареных котлет, вот, поэтому немножко здесь позволила себе то, что не стоило. Тоже, кстати, никак все не могу покраситься, все хотела еще в тот день, никак что-то не получается. Надеюсь, завтра я все-таки этим займусь. Никак не могу, уже, наверное, почти скоро неделя будет, никак не могу покраситься. Краска у меня с собой, как я уже показывала, да. Кстати, сегодня тоже видео выходит немножко попозже, чем обычно. Ну, так получилось, несколько раз пришлось смонтировать видео, переделывать, в общем. Вот, я после бани так вот еще просто расчесалась. Вот, ничего там не укладку, ничего не делала. Вот, Митя сейчас уже спит. Вот, и, наверное, это буду тоже заканчивать влог. Желаю всем приятных просмотров. Подписывайтесь на мой канал. И всем пока.